Привет! Сегодня разбираемся, когда читаются французские буквы «С» и «Т», а когда они не произносятся. Буква «С» обычно не читается в конце слов. La nana, ba, l'étable, tu parles, le tournis, le temps, sans. В некоторых словах в сочетании букв «ИСЛ» – «лиль», «лиле» – это старинное написание слова «остров», «лиль», которое сейчас пишется с акцент circonflexe. «Guilain», «Saint-Guilain», но в женском варианте этого имени возможно вообще произнесение «Ghislaine», то есть даже не «г» первое, а «ж». Буква «С» читается как «с» перед произносимой гласной, перед согласной. Sage, slave, le salaire, malsain, la valse, la tension, fantastique, l'escalier, respirer, la chanson, l'insecte. Буква «С» читается как «с» в следующих словах. Susurrer, ressaler, resaluer, resarcler, ressarcir, ressucer, ressuchauffer, le carrousel, vraisemblable, asocial, l'aérosol, le microsillon. Буква «С» читается как «с» в конце следующих слов. Я думаю, тут практически все перечислены, которые входят в исключение. Agnès, l'albatros, l'albinos, alias, l'aloès, l'angélus, l'anus, Arras, l'as, l'atlas, l'autobus, le bis, le biceps, le blocus, le bonus, le cacatoès, le cactus, calas, le calvados, le krampus, le cannabis, le cassis, Celsius, les Cyrus, le collapsus, Confucius, le consensus, le contresens, le corpus, le cosinus, le cosmos, le couscous, le crocus, le cumulus, le cursus, Damas, Damoclès, Dolores, le détritus, Duras, l'éros, le docteur S-lettres, l'eucalyptus, le faciès, le ficus, le fils, le géris, gratis, le hamadryas, le haggis, hélas, l'herpès, le hiatus, l'hibiscus, l'ibis, l'infarctus, l'iris, jadis, Jaurès, le laïus, le laos, le lapsus, le lance, le lys, le lotus, le maïs, Médicis, le métis, les mœurs, le mordicus, motus, le mucus, le myosotis, le nimbus, l'oasis, l'olibrius, l'opus, l'os, l'ours, le palmarès, le papyrus, le pathos, le plus, le processus, le prospectus, le pubis, pyrrhus, le radius, le rince, le rébus, le rhizus, le rhinocéros, ruiblas, rubens, Saint-Saëns, le sas, le sens, le sinus, le stimulus, le stratus, le synopsis, la syphilis, tandis, le tennis, le terminus, le Texas, la thermos, le thésaurus, le tonus, le tournevis, tranquillos, le tumulus, le tunis, l'ésus, le vasistas, la Vénus, le virus, le vis, le volubilis. Буква «С» читается как «з» в позиции между двумя гласными буквами. La chaise, l'aise, la thèse, le vase. Но после приставки на гласную читается как «с». Antisocial, asocial, resarclé. Буква «С» читается как «з» в словах с приставкой «транс». Transi, le transistor, transitif, la transition, transitoire, le transit, transiger, la transhumance, intransigeant, transatlantique, transversal. Буква «С» читается как «з» в следующих словах. Strasbourg, Lisbonne, Saint-Pétersbourg, subsister, la subsistance, subsidiaire, l'Alsace, alsacien,
le Jersey, le Balza, la Balsamine, Balsamique, Эльза. Буква «С» читается как «з» при связывании или ассимиляции, уподоблении перед звонкой согласной. Des arbres, des histoires, svelte. Сочетание букв «С», «С» читается как «С» перед гласными «Э» и «Y». Fascinant, la scène, la descente. Сочетание букв «С», «С» читается как «ск» в других положениях. Le scaphandre, le scalpel. Сочетание букв «С», «С», «H» читается как «ш» в словах, заимствованных из немецкого. Le schéma, le schiste, le schnaps, le schisme, lèche, le goulash, le kirsch, le putsch. Сочетание букв «С», «С», «H» читается как «ск» в заимствованиях в основном из греческого. Le scherzo, scherzando, la scolie, l'eschatologie. Сочетание букв «С», «С», «H» читается как «ск», также в словах на «скизо», «скизоид». Сочетание букв «С», «H» читается как «ш» в заимствованиях. Un short, shooter, le cache. Сочетание букв «С», «H» читается как «з», когда «с» входит в приставку перед словом на «h». Déshabillé, la disharmonie. Двойное «с» читается как «с» всегда. La classe, la mousse, casser, le stress, l'express. Буква «Т» читается как «т» в начале и середине слова. L'attente, trois, le téléphone. Буква «Т» не читается в именах собственных, образованных от «mon», «fond», «pont». Fontvieille, Montréal, Montparnasse, Pont-Faverger, Pont-Martin. Сочетание букв «th» читается как «т» в заимствованиях из греческого le thème, la théorie, le zénith. Сочетание букв «th» читается как «с» в заимствованиях из английского le Bluetooth. Сочетание букв «th» не читается в следующих словах. L'asthme, l'isthme. Двойная буква «т» читается как «т» всегда. Attendre, frotter, l'abattage, le watt, Scott. Теперь самое проблемное, что обычно вызывает вопросы. Буква «т» в конце слова. Обычно буква «т» в словах на «ат», «эт», «ит», «от», «ут» не читается. Le rat, le plat, l'avocat, complet, l'arrêt, adroit, le fruit, petit, le haricot, le lot, tôt, le bout, haut, le salut, tout, il pleut, il veut, le puits. Однако у нас, естественно, есть исключения, которые просто нужно запомнить. Так, буква «т» читается как «т» в конечном положении в сочетании «ат» в следующих словах. Ararat, le diktat, mat, le fat, это слово допустимо и без «т», le fiat, Josaphat, le magnificat, le pat, la stat, vivat, также допустимо и без «т», la ziggurat. Буква «т» читается как «т» в следующих словах, оканчивающихся на «эт». L'anglette, le fret, le gadget, l'internet, le jet – это английское слово «самолет». Оно по написанию совпадает с французским словом le jet – бросок, в котором «т» не читается. Net, offset, l'octet, le set, le soviet. Буква «т» произносится как «т» в конечном положении в сочетании «и», «т» в следующих словах. L'accessite, l'aconite, l'affidavit, l'audit, le bit, le cockpit, le déficit, le fait. И также он может произноситься и без «т», le fait. Inuit, le kit, le pipit, le prétérit, le prurit, le satisfecit, soit в значении «пусть», но если это спряжение глагола être в сослагательном наклонении, например, il soit, там «т» не произносится. Le transit. Буква «т» произносится в конечном положении в сочетании «о-т» в следующих словах. Le boycott, la dot, le jackpot, le spot. Буква «т» произносится в конечном положении в сочетании «ют» в следующих словах. Loot. Ранее можно было услышать произношение и без «т». Лу, но сейчас чаще «лут». L'azimut, le bisut, le but. Может произноситься также без «т». Le but. Brut, chute, l'illiput, le mazout, l'occiput, la proute, le rut, le scout, le percute,
lutte, zut. Буква «т» в конце слова не произносится в словах, оканчивающихся на «нт», а в глагольной форме окончание «ent» никогда не произносится полностью. Il mange, absent, abondant, le mont, le vent. Буква «т» не произносится в конечном положении в следующем слове «le doigt». Буква «т» не произносится в конечном положении в именах собственных, которые оканчиваются на «ault», что произносится «о», и «oult», что произносится «у». Renault, Champossou. Буква «т» не произносится в конечном положении в числительном «cent», «100» и его производных «cent», «cent bonbons», «100 euros», 101, 108, но буква «т» произносится в выражении 100 ans. Буква «т» в конечном положении произносится в заимствованиях из английского языка. Le toast, le lift, le flirt, le volt, le yacht, le loft, le cent, в смысле цент, le discount, le yaourt. Но заимствования le sport, le ticket, le cricket были заимствованы намного ранее, то есть это более старые слова, и поэтому буква «т» в них не читается. Буква «т» в конечном положении произносится в словах le zeste, le lest, le fart. Буква «т» произносится в конечном положении в заимствованных именах собственных: Будапест, Букарест, Белфаст, Лист, Фауст, Кант, Крист, Лантекрист. Но обратите внимание, что если Иисус просто, то это Крист, Т произносится, но если его название полное, то оно произносится Jésus-Christ, без Т. Буква Т читается в конечном положении в сочетании букв СТ. Le test, le ballast, le compost, l'est, l'ouest. Но Т не читается в глагольной форме глагола être. В настоящем времени il est. Буква Т читается в конечном сочетании ст. Abject, exact, tact, compact, contact, intellect, select, infect, correct, verdict. Но Т не читается, как и С, в suspect, le respect, circonspect, l'instinct, distinct, succinct, ami. Буква Т читается в конечном сочетании pt. Abrupt, le transept, le rapt, le concept, le script. Но не читается в глагольных формах rond, coron и в некоторых словах exempt, bron. Буква Т читается в конечном положении в числительном 7, set. В числительном 8, 8. И его производных в изолированном положении при связывании с последующей гласной или немой h Т произносится 8, 18, 28, 8 amis. Но перед словами на согласную или h придыхательную буква Т не произносится. 8 copains, 8 haricots. Буква Т произносится в числительном 20 при связывании с последующей гласной или немой h. 20 ans, 21, 29, 20 hôpitaux. Но в изолированном положении или перед согласной, или перед h придыхательной буква Т не произносится. 20, 20 chats, 20 hamsters. В числительных от 80 до 99, в состав которых входит слово 20, 20, буква Т не произносится. 80, 80 ans, 81, 91. Следующая проблема, которая у нас может возникнуть с буквой Т, это Т перед буквой И. Буква Т перед буквой И читается как Т в начале слова le tien, la tienne. Также буква Т читается как Т в сочетаниях stion, stien, stia, sti. La question, bestiale, la suggestion, l'amnistie, Sébastien. Буква Т читается как Т в сочетании тio, кроме перед N. L'étiologie, étiolé, étiolement, le patio, petio, la bestiole. Исключением является слово le pétiole. Буква Т читается как Т в причастиях прошедшего времени женского рода глаголов natire и производных от этих глаголов в словах bâtir, aplatir, anéantir, rôti, sorti, garantie и la garantie, соответственно, как существительное, образованное от причастия. Буква Т произносится как Т в глагольных формах на тион и тье.
Nous portions, vous abritiez. Буква Т произносится как Т в формах глагола tenir и производных. Je soutiens, je maintiens, le maintien, le soutien, l'entretien. Буква Т произносится как Т в суффиксах тiem, tie и tiers. Septième, entier, châtier, le cafetier, volontiers. Но в глаголах на tie Т произносится как с. Initier, balbutier, дифференциer. То есть у нас суффикс tie относится, в принципе, к прилагательным мужского рода, как в примерах вот entier, châtier, но у нас есть и глаголы, и если это глагол, то там будет Т читаться как с. Initier, balbutier, différencier. Буква Т читается как Т в существительных на tie. La moitié, la pitié, l'amitié, l'inimitié. Но в слове, например, l'initié буква Т читается как С, потому что это слово образовано от глагола initier. Соответственно, мы можем сделать вывод, что если слово образовано от глагола, то оно сохраняет свое произношение и в образованном существительном. Буква Т читается как Т в конце приставок. Антиалколик. Буква Т читается как Т в именах собственных. La Sarmatie, Gautier, Poitiers, Étienne. Но, как же без исключений, в следующих именах собственных Т читается как С. La Croatie, la Vénétie, la Boétie, Domitius, Domitien, Гратien. Буква Т читается как С в середине слова в сочетаниях T-I-O-N, T-I-E-N, T-I-A, T-I-E, T-I-E-L. L'initiation, l'édition, la patience, balbutiant, martial, nuptial, spatial, tertiaire, patiemment, ambitieux, l'inertie, la démocratie, confidentielle. Естественно, у нас имеются исключения. Буква Т читается как Т в словах la partie, la sortie, la sautie, l'étiage, chrétien, la tutie, l'hématie, l'antienne, l'éléphantiasis, le galimatia, le cation. Спасибо за просмотр. Если вам полезны мои видеоролики, не забывайте поддерживать меня лайком и подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые интересные видео, посвященные французскому языку. Салют!